я, я житель Артюмовского. 25.04.2014 года принимал участие на контрольно-пропускном пункте Берховка. Основной досмотр машины было наличие стрелкового оружия и боеприпасов. И остального там гранаты, гранатометы и все, остальное. За мою Сколько, сколько я простоял, ни одна машина не была подозрительной, не было ничего на ни стрелкового, ни боеприпасов, ни гранатометов, ни гранаты из остальных взрывных устройств. Я принимал участие в этом, как, как, как я повар, который кашу, дрова и, и все остальное. Поступ были как ты В октябре 2014 года я уехал в Россию, услышал о программе СБУ Тебя ждут дома. Я пришел добровольно в полицию сдаться и написать, выйти с незаконного вооруженного формирования. О с я раскаиваюсь обращаясь к хлопцам, которые на, той стороне, которые не, не брали участие в убийствах, в изнасиловании, в разбоях. Ребята, возвращайтесь. Вам, вам здесь эта программа, программа СБУ вам поможет. на частини 6 статті 260 Кримінального кодексу України, первую часть 258, 288, 314 процесуального кодексу України, Суд ухвалив клопотання задовільнити закрити кримінальне провадження. Я бувший сотрудник поліції ДНР. Не так давно, а точніше в апреле месяце 2016 года вышел из рядов незаконних водских формирований. воспользовался программой СБУ на ТБЧК в дома. На данный момент только что у меня по моему, моему делу закончился суд. Меня освободили, от э, криминальной инфальдальности. Я чисто перед законом перед обществом, перед родиной, перед родиной. Так что советую всем парням, которые находятся в тех рядах на той стороне, не под контролем Украины, ЛНР и ДНР, последовать моему примеру, воспользоваться программой СБУ на ТБЧ чекать дома, сложить оружие и выходить на эту сторону, приступать к мирной жизни, нормальному, нормальной жизни деятельности. Иначе будет поздно и будете ему потом сожалеть всю оставшуюся жизнь, и вы, ваши родные.